Тема «Такие разные птицы». Ты научишься понимать содержание коротких текстов, различать в речи и текстах слова действия. Знакомимся с информацией. Слова действия или глаголы. Они обозначают действие предмета, отвечают на вопросы «что делал», «что делает», «что будет делать». Глаголы бывают прошедшего, настоящего и будущего времени. Подробно рассмотрим глаголы настоящего времени. Они обозначают действие, которое происходит сегодня, сейчас. Отвечают на вопрос «что делает», «что делают». Например, читает. Рассмотрим подробнее примеры. Сейчас что делает? Бежит. Или сейчас что делают? Котенок и девочка спят. Выполним первое задание. Отгадай. Из яйца я родилась, в перышках пушистая, подросла и поднялась, в небо сине-чистое, два крыла и клюв стучится. Угадали? Это птица. Какие ассоциации у тебя возникают со словом «отгадкой»? Какие из этих слов слова-предметы и отвечают на вопрос «что»? Следующее задание. Упражнение 2 на странице 23. Прочитайте текст о птицах и выпишите из текста слова о действиях птиц. Укажи время слов действий.